1200 платимо водіям, а ти сядь, породи, одне й друге. Добре, вам. Тепер давайте не повторюватися, давайте свої питання лаконічно і відповіді, щоб чіткі, лаконічні. У нас не так багато часу кожного сьогодні. Скажіть, будь ласка, представники, представники вивізенького. Будь ласка, запрошуємо вас. Є сьогодні сьогодні зайняті.

По першому питанню, це, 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 ви хочете промоніторити, так скажемо, роботу перевізника. У мене зустрічна пропозиція. Давайте промоніторимо наші заправки, на підставі чого в них так піднялося паливо. Давайте промоніторимо наші супермаркети, на підставі чого попіднімалися абсолютно всі продукти е, вживання, продукти підняття вас Коли будете слухати і вас почують, будь ласка. Не треба змістити, коли є питання не приходить, мають Перевезені практично не буде вже можливості надавати. Тому що вже і пальне, і інше в борт ніхто не хоче відпускати. У мене, в принципі, все. Дякую за увагу. Дякую Володимиру Юрійовичу. І запрошуємо представника публічного акціонерного товариства ЧТП 17127 генерального директора Коницю Олену Іванівну. Номери маршрутів номер 4 вулиця Пацяєва обласна лікарня, номер 5 вулиця Луначарського, вач ОФЗ Аврора і номер 13 вулиця Луначарського, Вантажний порт всього 32 автобуси. Добрий день, шановні друзі, колеги. А також просто наші пасажири. Перш ніж за все, я хочу сказати, що ні ви без нас, ні ми без вас ми жити просто не зможемо. Тому нам треба знаходити якісь точки дотику і порозуміння, щоб і не дуже сильно воно вдарило вам по кишені, і щоб дало можливість жити нам. Що я хочу розказати про своє підприємство? Підприємство вже понад 80 років. Починалося це перше підприємство, яке взагалі починало перевезення в місті Черкаси. Починали ці перевезення ще з гужового транспорту. І бачите, історія йде вперед, життя рухається, і ми вже дійшли до такого транспорту, який ми маємо сьогодні. Хочу сказати, що за всі ці роки в підприємстві зберігся колектив професіоналів, дякуючи. Всім абсолютно керівникам, які були до мене і керували цим підприємством. І збереження того персоналу і того колективу, який є сьогодні в підприємстві, це дуже велика їхня заслуга абсолютно всіх керівників. Але сьогодні прийшли такі часи, що ну, дуже, дуже нас всіх притиснуло наше життя і наша економіка. Тому що якщо подивитися на структуру самого квитка і структуру витрати автобусних перевізників, ви бачите, що валову частку в витратах становить вартість палива. На жаль, вона не регулюється і вона не підвласна, скажімо так, ні нашому виконкому, ні нашим керівним органам. Люди побачили, ви що виростає курс долара. Побачили, що така чи інша вартість палива стає і собівартість, і вони піднімають. А ми дуже залежні від цього. 50%, майже 50% це вартість палива. Далі лево в участку становича зарплата водіїв і кондукторів. Мені б дуже, я наголошую ще раз, дуже б хотілося, щоб ваша зарплата була набагато вища. Але в тих умовах, в яких ми працюємо зараз. І е, враховуючи те, що піднімалася за минулий рік, вона тричі, мінімальна заробітна плата, вона знову ж таки займає 22%. І от тепер е, додайте 47% палива, і 22% це зарплата водія і кондуктора. Все, все, всі інші витрати, вони просто. Регламент там где у вас Дякую, До микрофона запрошенного суперкова Ивана Васильевича, Громадська Рада, Челкас, депутат Дескады. Було супован до высыпаючи и Доброго дня, Доброго дня. Я не видел, если честно, нормальных расчетов по вашему. Цифрам, да? Не было э, изучения товаров потока в реальности. На самом деле транспортная реформа в Черкасах это глобальная проблема. И это, реально ее решить, вот так вот просто поднятием цены, это нереально. Нужно пересматривать полностью все. Нужно делать по нормальному транспортную реформу. Нужно, я извиняюсь, конечно, за эмоциональное выступление этой женщины, но я поддерживаю ее. Поддерживая Черкассы и электротранс, можно реально э, нормально сделать перевозки по нормальной цене в нашем городе. Обратно же для этого нужно покупать троллейбус. Вы сами прекрасно знаете об этом. То же самое, муниципальный перевозчик, который бы взял бы основные маршруты по центру. Большие автобусами. Не то, что как сейчас у нас происходит, море маршруток, которые бьются за этот рубль или там 250 между собой, сумасшедшая аварийность на дорогах, разбитые дороги, к чему мы сейчас приходим. Сейчас у вас 4 человека, да, которые хотят поднять цену до 3 гривен. Реально ни одной цены подтверждающие этого нет. В Черкасса цена была 2,50. Одна из самых больших у нас в Черкассах. То есть по всей Украине. Все об этом знают прекрасно. На протяжении трех лет. Винит, он не винится, Чернигов только поднял сейчас до 2,50. В Одессе сделали 3 гривны. Обоснуйте, пожалуйста, то, что те цифры, которые вы говорите, по-нормальному. Не то, что просто вы нарисовали. А сколько конкретно, что у вас? Куда идут такие материалы? На что, как, покупаете покупают топливо? У вас у одного 67% на, идет на топливо, у другого 41%. 27% то, что, это нормально? Что вы Нет, Скажи, я, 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 вам скажу, я вам скажу, давайте посмотрим на те датки, которые вы платите. У вас некоторые, то есть, фирмы-перевозчики, которые платят в бюджет города, некоторые, за год заплатили 1000 гривен. Это нормально. Есть которые, да, я согласен с вами. У вас, у вас работает по 300 человек, я могу еще назвать цифры любые, то есть по каждому из ваших предприятий, сколько у вас работает. И ваши цены мы тоже самое знаем. Но это тоже, это же нездоровая конкуренция, говорить о том, что и о коррупции в, в ваших подразделениях, не только в ваших фирмах, а именно в транспорте у нас. Что некоторые позволяют себе работать так, на условиях того, что они на, на единщике и платят 1000 одну, одну гривен бюджет, а некоторые платят по 300, по 400, по 800 есть. Поэтому здесь надо тоже наводить порядок. И это, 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 комплексная проблема, я еще говорю, поднять Сколько? 15. 15. Троллейбусов. Почему бы вам, но ну, не хотите вы, я не имею в виду вас, Громадскую Раду, я имею в виду, предлагаю вам звернуться до них. Почему бы им не подарить городу эти троллейбусы? Не хотите дарить, вопросов нет. У вас прекрасный, я имею в виду на Азоте, прекрасный транспортный цех. Вы хотите на конкурс своим электротранспортом, конкурируйте. Почему вы этого не делаете? Вы не хотите сделать ремонт дружбы народов в вашем предприятии? Не хотите в ремонт Дружбы Народов сделать в вашем предприятии? Я говорю еще раз. было договоренность. Вы знаете. Подождите. Я вас слушал. Я вас слушал. Прекрасно. Нет, подождите. Я говорю просто. Давайте я закончу, а потом поговорим. Хорошо? Задайте лаконичную, будь ласковый, богатый, Ситуацию вы знаете прекрасно. 15 троллейбусов находятся на Азоте. 15 троллейбусов должны были идти по нашим улицам. До сих пор нет договоренности. Не проведены тендеры. Если тендеры проведены, то они убраны. это доброе дело городу. Вы знаете за пассажиров! Помогите! Мы задали питание, вам ведь Еще да? раз говорю, есть механизмы, через которые эти троллейбусы могут пойти в город. Все для, для этого нужно. Не ваше решение, а должно быть решение власти совместно Правильно. с гражданами. Мы И сейчас вы... этого достигаем. Это первое. Второе. Что мы предлагаем? Мы предлагаем, что вот эти все вот вопросы о решениях поднятия тарифов, оно решалось не на громадских обговорах а на громадских слушаниях. Это первое. Второе. Все новые маршруты, которые должны ходить по нашему городу, тоже должны решаться не в исполкоме, а на громадских слушаниях. Почему? Вы знаете прекрасно ту ситуацию, которая возникла с 36 маршрутом, да? Который наложился и на Черкас Электротранс, и на ваши предприятия. И который, допустим, сейчас каждый месяц дает убытки этим предприятиям. И что дальше будет? Мы тоже так же будем идти и накладывать, и у вас будет увеличена конкуренция, будет увеличиваться, что дальше будет с вашими предприятиями. Я мы вот о чем говорим, совершаем... что все вещи должны обговариваться с людьми, не только представителями перевозчиков, не только представителями Минской Рады, а с людьми я конкретно. С вами... и сюда я... половину черкаса посмотрите, что он скажет я по поднятию тарифа. Дякую совершенно... Иван Васильевич, мы вас почули, в давайте еще послушаем и другие Я хочу ответить господину Сухарькову, я абсолютно согласна с вами надо жить четко, действуя, соответствуя букве закона.